Ми познайомилися з родиною Панамар із села Івашинівка, які пропагують здоровий спосіб життя. Тож з другої частини нашої програми ви отримаєте поради стосовно здорового харчування, а також консультації, як правильно починати бігати. Ми вже дізналися, що крім бігу, здоровий спосіб життя включає ще й правильне харчування. Саме про це Ірина Геннадіївна розповіла нам на прикладі своєї родини. Если что касается э, меня как э, человека любителя, да, а не профессионала, как мой муж, допустим, я всегда придерживаюсь э, следующего: не есть жирного. Это самое главное. Э, завтрак должен быть плотным. Почему? Для, потому что завтрак это энергия на весь день естественно, должна быть определенная порция, не переедать. Вот вы должны чувствовать насыщенность в питании до определенного какого-то момента. То есть должна быть порция, и вы должны эту порцию соблюдать в течение всего периода своей жизни. Вот. Не переедать, это основное правило, не переедать. Вот. И завтрак плотный, первое. Затем Калорийные имеется в виду, но это что может быть? Каша, картошка бывает, пюре, вареники. Обед. Обед должен тоже, опять-таки. Я все буду акцентировать внимание на том, чтобы не был не переедал человек. Это больше проблемы почему человека возникают и проблемы с желудком, и проблемы, допустим, со стулом, если можно так сказать, и проблемы со здоровьем. Это прежде всего переедание и когда есть жирная пища. А вот. Естественно, должен быть всегда на обед. Это супик или борщ. Это традиционные наши блюда. Вот. Мы их тоже употребляем, без этого никуда. Вот. И, естественно, очень мы любим. Я, например, люблю очень молочные продукты. Очень люблю творог со сметаной. Мы часто употребляем, допустим, делаем вареники с творогом и так далее. Вот. Ну, а на ужин мы стараемся с мужем уже, конечно, ограничивать себя. Вот я э, говорю, что всегда э, завтрак слежь сам, обед поделись с другом, вот, а ужин отдай врагу. То есть можем, это, э, можем. Это, это, это очень, я считаю, что это народная мудрость. Настолько она э, правильна, что ее нужно всегда придерживаться. Э, и всегда мы веч к вечерку где-то стараться, конечно, есть... Э, ну, мы где-то придерживаемся где-то правил таких, до, до 7 часов стараться покушать, да. Бытует мнение, там, до 6, ну, мы в иногда можем, пол восьмого позволить, но опять-таки немножко. На ужин мы стараемся всегда поесть немного. Или чай с бутербродом, или опять-таки легенькая кашка какая-нибудь. В зависимости от того, насколько у нас есть желание, время что-то приготовить для себя. Я, можешь сказать, ты как профессионал. Да, как профессионал. Я посоветую не заморачиваться на этой еде. Есть попроще. Не надо заморских блюд. Каких-то там разносолов. Чем больше человек ест качественной, ну, считается, как, ну, элитной пищи, имеется в виду, там, и икра, там, всякие сыры, колбасы, тем больше он привлечет себе проблем. Попроще надо питаться, больше витаминов, салаты, салаты забыла, забыла, мама сказать, сказала, сказ забыла, соки, да. желательно свежие соки. И... Конечно, если молодой организм, то мясо, конечно, необходимо, потому что организм растет, ему белок необходим, это строение клеток, клетки там работают. А в зимку у нас яблоки, пожалуйста, он зимние сорта, они лежат у нас очень-очень долго. -очень При правильном хранении. Кабаки. Можно кабаки и запеченные и. Великолепное блюдо. И, и да, любые яйца, блюда можно делать из кабака. Мы уже начали кушать. Кстати. Буряк стоит он стоит. До старе. весны. Капуста. Пожалуйста, квашеная, сколько хочешь, ешь ее. Она только на пользу. Капуста и вишня самый лучшее для похудания. Они расщепляют больше жиров. Я постоянно на зиму квашу очень много капусты. Очень много. У нас, мы, если у нас есть консервация, мы обходимся без уксуса, уксусной эссенции. Если я закрываю огурцы, я закрываю чисто вода и соль. Всё. Эссенцию я в консервацию не кладу никогда, потому что ну, мы считаем, что это вредно для желудка. Вот. А так они великолепны на вкус, прекрасные, и мы всегда э, употребляем консервации именно вот в таком виде. Да? И помидоры, и огурцы без уксуса. Варенье, мед. Мы очень любим мед. У нас есть улики. У меня муж занимается, ну, как для себя, для себя. Мы не для продажи, для себя занимаемся. А вот. И у нас всегда есть мед. Мед это у нас на столе, независимо от времени года. Постоянно. Я, у меня муж, я вижу всегда, утром перед пробежкой он встает, ложку меда и вперед. Водички забил. забил, да, и вперед, да. Великолепно. Поэтому я всегда говорю, что вот э, и детям своим, и посмотрите на папу, несмотря на то, что ему уже скоро 60 лет, он энергичен, он молод душой и телом, и всегда, я не слышу от него никогда, что у него где-то что-то болит. Повірте мені, на протяжении многих-многих лет я не слышала, що таке боль где-то, как-то. Вот. І я вважаю, що це именно правильний спосіб питання. Коли Ірина Геннадіїна та Сергій Петрович переїхали до села Івашинівка і продовжили там свої ранкові пробіжки, мешканці села дивилися на них здивовано. Але вже зараз у родини Пономар з'являються у селі однодумці. Ну, дело в том, что мы 10 лет в этом селе живем, даже 11, да? Я 10 лет в школе работаю. Очень тяжело шла работа по привлечению к занятиям физической культуры. Люди, ну, не знают, что это такое, что это очень полезно. В принципе, физическими упражнениями Приседание, можно очень сильно влиять на свое здоровье. Ну вот последние годы наконец-то начались движки. Люди, я не знаю, может быть, посмотрели передачу ⁇ Зважи несчастливые», а может быть, на меня смотрят... Но да еще раньше, Но... ⁇ Зважи несчастливые» в этом году только появились. Родители начали да, приходить с вопросом ⁇ как, что, зачем ⁇ И я им, конечно, оказал помощь как, методическую. Ну и они занимаются особенно осенне-зимний период. У нас в школі місті з дітьми, які займаються на секції легкої атлетики. Отже, представтеся, будь ласка. Віка, Віталіна, Наташа. Скажіть, будь ласка, з чого починалося? Як ви починали бігати? Коли ви взагалі зрозуміли, от все, хочу бігати. Ну, по-перше, ми обратили увагу на свій. Вид, деякі часті тіла потрібно було трошечки. Ну і Надихнули наші діти. Вони нас теж почали в цій школі. Петрович займався з ними на легкій атлетиці. Ну, і діти привлекли нас. І так у нас вийшли сімейні перегони. Як, перегони да. І Діти, і ми. Ну, так це з цього почалося. Так, тобто не батьки навчили дітей, а діти не навчили батьків, так? Ну в деякому плані це можна, і навіть коли заходить річ вже заходимова про таку річ, як біг та здоровий спосіб життя, то тут навіть потрібно. Скажіть, будь ласка, коли ви почали бігати? Ну, перед новим годом, десь в январі місяці. А раніше займалися ну не літ п'ять назад, в принципі. З чого все починалося? Спорт, Спортзала, слюка атлетики, біг, зарядка. Сергій Петрович нам вставляв повністю комплекс занять і з цього ми починали потихніку розмінки. Тобто ви спеціально, ви вже втрьох домовилися і підійшли до Сергія Петровича для того, щоб попросити його допомогти вам, так? Да, так, так. будь пожалуйста, кроме того, что вы бегаете, еще ще якимось видами спорта занимаетесь или нет? Нет. В первую очередь хотелось бы, так как у девочек дети взрослые, у меня маленький ребенок, поэтому хотелось показать, показать ребенку на собственном примере, чем желательно заниматься, а чем нежелательно. Вот. И, И как ваша Ничего. Кстати, то, что мы занимались в школе с Сергеем Петровичем, помогло ей в этом году, так как она первоклассница, быстрее адаптироваться в школе. В школе. Так, тобто вже адаптувалася, так і вже все нормально. Да. Так. І скажіть, будь ласка, чи плануєте ви і надалі бігати, і надалі розвиватися? І якими є на сьогоднішній день ваші успіхи? Тобто, ну, на яку відстань ви можете пробігти без проблем? Ну бегаем мы сейчас три километра. Лето закончилось, мы опять начали тренировки вот, где-то примерно неделю назад. Так что три километра плюс разминка на полтора-два часа. Вы завидуете разом, так Бегает. Да, у нас Еще есть да. еще девушка есть, но она сегодня на работе не смогла прийти. Ну, это там в таком составе. 5-6 человек у нас есть. Да. Ну, плюс наши детки, когда приезжают на выходные, они вместе с нами, а так ну, в университете они там занимаются на площадках. Так. І ще скажіть, будь ласка, у який час ви зазвичай займаєтесь? А, зранку чи вже десь близько до вечора? Після п'яті часу вечора після роботи. Після робочого дня? Так. Ну що ж, і хотілося б, мабуть, заохочити і ще людей для того, щоб займалися і приходили до вас у команду. Можливо, звернетеся до своїх односельчан. Ну, конечно. Хотелось бы, конечно, компания, чтобы у нас была побольше. Ну, иногда нас люди даже не понимают. Говорят, ну, вот на огородах там сельское хозяйство, оно должно как-то все это быть. Ну, мы Запрошиваем всех, бажающих. Это все бесплатно, все на энтузиазме. Спасибо большое директору школы Толкачевой Валентине Васильевне, которая разрешила нам, так бы сказать, ну, поколению постарше заниматься, потому что, когда мы зимой занимались в помещении, там, там бегают и детки. То есть, они нам немножечко уступают там, мы, в принципе, ну, чтобы не сталкивались с ними. И также мы с ними в волейбол еще играем. Так что, все желающие, подходите, юношерская команда. У них є і в нас така небольшая. Так що всіх, всіх запрошуємо. цьому нічого плохого немає. Так, це навпаки дуже добре, тож ось з кого варто брати приклад. Кожен ранок родини Пономарь починається з пробіжки та зарядки. Тож Ірина Геннадіївна запросила нас на своє тренування, з якого ви отримаєте багато корисних порад. Основне, що необхідна участь після пробіжки, так? Да? После пробежки нужно организм хорошенько разогреть. Есть методика, которая утверждает, методик очень много. Некоторые бегуны бегают, вначале делают разминку, так, а, а затем пробежка у них. Для меня удобнее, когда я выбегаю, пробежалась, а потом уже после пробежки я делаю разминку. Что основное нужно учесть во время разминки? Я разогреваю все части тела. То есть начинаю прежде всего делать упражнения руками комплекс упражнений для рук очень обширный, огромный. Но я начинаю вот так, прежде всего, раз. Вот, такие, вот это упражнение, прежде всего, для меня очень важно. Вот это ножницы упражнения очень для меня важно. Затем очень хорошее вот это упражнение. Разминается и поясница, и разминается шея и так далее. Повороты рук вперед-назад и так далее. Каждый, каждое упражнение, кстати, я хочу сказать, я выполняю 20 раз. Каждое упражнение. Если меня, я чувствую, что мой организм уже привык к этим движениям, я увеличиваю нагрузку этих же упражнений, я увеличиваю. Затем после рук я перехожу на э, движение головы. То есть разминаю э, шею и э, шею. Что я делаю? Вот эти медленно упражнения... Упражнения. Это общеизвестное упражнение, но не очень хорошие. Я делаю 5 раз в одну сторону и 5 раз в другую сторону. И так я делаю опять-таки 20 раз. Так? Следующие, наклоны головы. По 5 раз и в общей сумме. Я, я делаю так 5 раз, затем это упражнение 5 раз и эти все упражнения по 20 раз разминается шей, шея, Очень хорошо для разминки шеи. Затем я перехожу на поясницу. Очень мне нравится, я начинаю потихонечку все разминать, движение вправо-влево, разминаю, разминаю, да. Затем я перехожу на следующее упражнение. Эти упражнения очень просты, но они очень эффективны. Наклоны вправо-влево, вы все это прекрасно знаете, да. Вперед. Упражнения очень хорошие. Вначале на вот таким образом, да, расставлю ноги. Вот данное упражнение очень тоже хорошее. Затем завершаю. Таким образом делаю упражнение. Вот очень хорошо разминается данная часть тела. Особенно поясница. Когда-то в том году у меня очень под тяжестью ведер, я могу здесь сказать, да, я подняла два ведра по 15 литров. Ну так получилось. Я, наверное, дарвала свою поясницу. И очень часто и пришлось мне обратиться к врачам. К сожалению, ни один врач, к которому я обращала, не могли мне помочь. Мне делали снимок позвоночника, мне э, приписывали, э, и, и к нервопатологу меня отправляли, отправляли меня каким к каким только врачам, и к массажисту и так далее. Но, к сожалению, никто мне не смог помочь. Никто. И единственное, что рентгенолог, который делал мне снимок, расшифрованный мне снимок позвоночника, она мне говорит: что вы здесь делаете? Вы совершенно здоровая женщина. Идите в бассейн и плавайте. Я была очень удивлена, когда мне рентгенолог сказал такие фразы. Вот. Но я об этом и сама знала, но все-таки я боялась, что у меня может быть грыжа. Это ведь могло быть, да. Поэтому всегда надо стараться как-то вот следить за своим здоровьем, чтобы не было в дальнейшем проблем. Потому что если вы упустите, тогда будут серьезные проблемы. И я пришла, пришла, приехала домой и думала, да зачем мне эти врачи? Я займусь своим здоровьем самостоятельно. Естественно, как всегда, побежала, делаю зарядку. Единственное, что я добавила, вот, к пояснице, да? Она болит, а я бегу, я делаю упражнение наклоны, она же болит, потому что боль существует определенная, да? И я думаю, попробую я вот это упражнение для спины. Кладу вот так ногу, вот придерживаю ногу здесь и начинаю делать вот такое упражнение. Адская боль. Но я делаю, превозмогая эту боль. Так пять раз сделала, повернулась спиной, можно, да? Повернулась спиной, делаю на эту сторону разминку пять раз легко. И так, вы знаете, таким образом увеличивая каждый день нагрузки, вот именно благодаря этому упражнению я забыла, что такое у меня болит поясничная часть. Я считаю, что упражнения, они даже помогают, рука болит, нужно ее разминать, нужно ее делать массаж, что угодно, но не применять лекарства, таблетки тем более, они не помогут, поверьте мне. Затем я перехожу, после того, как я провела упражнение, сделала упражнение на поясницу, да, разогрела свою поясницу, я перехожу, разминаю ноги. Это тоже очень основ, основная часть моего упражнения. Что я делаю? Прежде всего, разминай колени. Очень хорошее упражнение тоже все его, наверное, знают. Опять-таки, пять раз в одну сторону, пять в другую, и так 20 раз. Поднимаясь на носочках, затем вот так делаю, ну, и так далее, да, вот делаю упражнение. Затем очень хорошее упражнение я делаю вот так, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Очень хорошее упражнение, очень хорошее упражнение. Затем мне очень помогают упраж... хорошее упражнение, помимо этого я делаю вот так, разминаю стопы. Очень хорошее упражнение, очень помогает. Ноги совершенно не болят, очень хорошо ноги себя чувствуют, накачиваются мышцы и поясница. Вот этот, этот самый, как его? пресс, пресс, пресс. Таким образом очень хорошо, очень хорошо работает пресс тоже. Помимо того, что разминаешь ты стопу, да, ты еще разминаешь, хорошо подтягиваешь свой пресс. И так далее. То есть стараюсь как-то вот, начиная с головы рук, и дохожу, разминка у меня идет до стоп. Таким образом я провожу такие все упражнения свои. Разминаются все части тела, все мышцы. Вот, что мне, например, затем, когда я сделала все эти упражнения, так, я по окончанию. Естественно, после каждого упражнения я всегда делаю вдох и выдох. После, чувствую, что если я ускорила теп, я делаю всегда вдох и выдох. Прекрасно, организм дышит, вдох и выдох. Вот. И на завершении я всегда завершаю упражнение работы над дыханием. Дыхание это тоже очень важный момент для нашего э, очень важный орган. Делаю такое упражнение. <таскивает> Понятно, да? То есть вдох и на этом выдох. Вдох, <таскивает> выдох. Поняли, да? Э, ртом вдох, нос нос выдох. Очень прекрасное упражнение. И затем я все это сбрасываю и трусой, обязательно трусой, я бегу домой. Прибежав домой, если это летом, я принимаю холодный душ. Бывает, что в душ мы не успели набрать. Муж берет холодное ведро воды, и я раздеваюсь. И муж меня обливает холодной водой. Вот. И то же самое делает муж. Обливается холодной водой или принимаем душ. Это это как бы завершающий элемент э, физических упражнений с утра, которые помогают и придают такую энергию, такую бодрость на весь день, что это невозможно передать. Это нужно просто попробовать. Все это нужно попробовать. Імовірно, среди наших телеглядачів найдутся люди, которые захотят долучиться до здорового способу жизни. Тоже как из этого починати Вам порадят Сергей Петрович и Ирина Геннадьевна Пономарь какого возраста начать? Детский возраст. Это обычно учителя физкультуры могут с ними позаниматься, посоветовать. Для среднего возраста обычно начинать с легких пробежечек. Главное не торопиться, бежать свободно, чтобы дыхание было легкое. После первых буквально 200-300 метров может наступить тяжелый период, когда у вас вроде бы закончились силы, дыхание не то и так далее. Но Потом, через некоторое время, наступает второе дыхание. Значит так, прежде всего, прежде чем начать тренировочку, надо позаботиться о том, чтобы у вас желудок не был переполнен пищей. Поэтому перед тренировкой желательно не кушать и не пить много жидкости. За два часа? Минимум 2-3 часа вы должны перед тренировкой не кушать. Если вы это выдержали, значит у вас тренировочка пройдет без у вас не будет боку колоть, у вас будет нормальное дыхание и все будет нормально. Начинаем мы с легких нагрузочек. Те, кто послабее, начинают с ходьбы, с быстрой ходьбы, потом переходит на легкий бег. Если этот бег у нас тяжело происходит, значит переходим снова на ходьбу, отдышались и снова побежали легким бегом. Легким, не спеша. Трусой называется у бегунов. Это когда медленно, почти на месте бежим. Затем мы пробежались опять тяжело нам, опять перешли на ходьбу. И так мы можем бегать неделю, может быть, каждый человек по-разному, может две. Но затем у вас организм привыкнет, и вы сможете продолжать бег больше, чем эти буквально 30-40 метров. Вы можете уже меньше идти, больше бежать, буквально там на несколько метров. Но у вас почувствуется прогресс, и буквально через три недели вы почувствуете, что вы уже можете бежать без остановки буквально 500, даже 1000 метров. То есть начинать надо с малого, по чуть-чуть, увеличивая дистанцию. Можно начинать с 10 минут. Пробежал, прошел, пробежал, прошел, потом 15, увеличивать. А затем выдержать. Вот главное, я хочу сказать следующее, что нужно выдержать месяц-два, не останавливаться. Если вы выдержите этот темпоритм, времени, да, это у вас будет уже потребность в дальнейшем. Главное, не останавливаться. И когда вы уже вот пробежитесь месяц, вы почувствуете, что вас каждое утро будет тянуть уже на пробег. Следующие два месяца еще. То есть вот в течение где-то двух месяцев надо э, четко для себя сделать установку, что я должен преодолеть эти трудности, я должен преодолеть эти боли, которые у меня в мышцах, я должен все преодолеть. И тогда все пойдет прекрасно. Да, если заинтересовала, кто-то заинтересовался, и нам будет очень приятно, если кого-то заинтересовала наша э, семейная э, рассказ, семейный рассказ о наших детях, о нас, о том, как мы познакомились, о том, сколько мы времени бегаем и так далее, обращайтесь к нам. Звоните к нам по телефону. Э, телефон в редакции находится. Мы всегда вам поможем, мы всегда вам подскажем. Мы всегда расскажем, с чего начинать, что, на что обратить внимание. И так далее. То есть, пожалуйста, обращайтесь, мы с удовольствием вам поможем. Нам очень приятно будет видеть, когда э, будут бежать люди. Нам это очень приятно. Мы чувствуем, что где-то мы не одни такие, понимаете, и в селе, и в городе, и так далее. Нам, и когда будут расширяться наши ряды, это будет вообще прекрасно. Нам не надо будет обращаться к врачам. Мы будем здоровы все и будем чувствовать себя великолепно. Чем больше нас, тем меньше да. их. Больных. Да. да. И последнее. Віг не може замінити таблетку. Но да. всі таблетки світу не можуть замінити фізичської культури. Отже, саме на цій ноті ми будемо завершувати нашу програму. Зараз, як ви бачите, навіть я хочу долучитися до здорового способу життя. А також коли приїду додому, то буду заохочувати до цього і Василя Івановича Корнієнко, щоб він ще довго-довго працював разом з нами. А ми дякуємо за наш репортаж сім'ї Пономарь. До побачення!